С 10 по 16 ноября проходит Всеукраинская неделя безопасности дорожного движения, акцент который направлен прежде всего на предупреждение, профилактику нарушений правил дорожного движения, которые приводят к тяжким дорожно-транспортным происшествиям. То есть основные акценты ⁇ это пешеходы нарушения правил дорожного движения как со стороны пешеходов при переходе проезжей части, так и со стороны водителей, которые не предоставляют преимущество движения пешеходам. Также акцент сделан на водителей, которые управляют автомобилями транспортными средствами в нетрезвом состоянии. И также проводится работа по скоростному режиму, то есть выявление нарушений в городе по превышению скоростного режима. То есть это те основные нарушения правил дорожного движения, которые зачастую приводят к тяжким происшествиям на дорогах. За 10 месяцев текущего года на дорогах Одессы произошло порядка тысячи дорожно-транспортных происшествий, в которых пострадали люди. Следует отметить, что наибольшее количество дорожных происшествий произошло в Приморском районе и затем в Малиновском. Как правило, Приморский район зачастую показывает наибольшее количество. Почему? Потому что большое скопление транспорта в центральной части города и большое скопление людей. И, как правило, ни те, ни другие, то есть ни водители, ни пешеходы не хотят уступить друг другу. Почему мы так об этом говорим? Потому что из тысячи дорожно-транспортных происшествий половина – это дорожные аварии с участием пешеходов. Поэтому стоит помнить, что не только водитель отвечает за соблюдение правил дорожного движения, но и пешеход тоже. Также отмечу, что за эту неделю, помимо того, что мы видим на дорогах города работающую дорожно-патрульную службу, также сотрудники госавтоинспекции посещают школы. То есть проводятся беседы с детьми, при возможности, конечно же, и с родителями, и говорим и напоминаем о том, что соблюдение правил безопасности на дорогах ⁇ это самое основное правило, которое ребята должны знать и соблюдать. И эти правила, правильные правила, должны прививать родители. То есть, какой пример покажут родители, переходя дорогу, так будут поступать и дети. Поэтому надо начинать с себя. Если мы взрослые будем соблюдать правила, будем помнить о безопасности на дороге, то наши дети также будут повторять наши поступки и в будущем мы сможем избежать нарушения правил дорожного движения, тем самым сохранив жизнь и здоровье нашим детям. we <laughs>